Меня зовут Николай Стивенко, я кассир торгового зала из региона центр магазин Сипо номер 247. Как видите, это моя обычная одежда во время работы. А теперь я вам покажу, чем я увлекаюсь. Поехали! поняли, это мое хобби. Страйкбол, да, классная штука, но всегда нужна защита очки, как вы видели на предыдущем фото. Как можете понять, еще раз, это всего лишь любительский спорт, к военному оно относится, но без особой подготовки лучше не лезть. И да, держите порох сухим. До свидания.